Доброго времени суток! Приветствую вас на моем канале про Таро. Меня зовут Ольга. Сегодня будет такая интересная тема. Может, она и не особо интересная, но я такую не снимала. Стучит, гремит, на пороге стоит. Чем дверь откроется, чем сердце успокоится. Вот такой вот прогноз. Разложу события на оракуле. И дополнять, помогать нам будут карты Таро. Давайте начнем. Общий расклад, не забываем, проигрывается не у всех и не полностью. Посмотрим, что интересного нам покажут сегодня. Все позднее и позднее получается снимать расклады. Есть определенные жизненные обстоятельства позитивного характера, но тем не менее отнимающие много времени. Я бы сказала, большую часть сейчас моего времени, помимо раскладов личных и вот контента, да. Итак, когда закончу эти позитивные свои дела, я обязательно поделюсь. Итак, поехали. Стучит. Это отдаленное будущее, совсем далекое. Гремит. Более близкое будущее, но все-таки будущее. На пороге стоит, что вот-вот уже произойдет. Чем дверь откроется, это то, что уже, можно сказать, уже случилось или вот-вот. И чем сердце успокоится. Давайте смотреть. Итак, стучит. Это далекое будущее. Неожиданное богатство. Ну что ж, расшифровывать, думаю, здесь нечего, да? Правда же? Неожиданное богатство. Это какая-то крупная прибыль. Именно богатство, да? То есть не в прямом смысле прям миллиарды свалятся или миллионы. Хотя почему бы и нет? Неожиданное богатство – это, может быть, вы выиграете сумму. Может быть, вы найдете ее где-то. Может быть, вы действительно начнете зарабатывать. Это будущее ваше. Позитивнейшая карта, я считаю. Поэтому мы ее даже раскрывать и читать как-то особо не будем. Откуда бы деньги ни пришли, все они будут ваши. Гремит. Гремит – это более такое близкое будущее, но все-таки будущее. Размышления здесь. Карта размышления. Давайте ее раскроем. На какую тему будете размышлять? Так. Возможно, о путешествиях, да? Потому что здесь карта оракульные. Можно читать как кто как сможет, да, кто что увидит. Здесь у нас карта путешествия. Может быть, будете размышлять о путешествиях, о переездах. Так, о чем еще? Ну, какие-то события, да, вот прям заставят вас размышлять. Давайте посмотрим, что за события. Угу. Но это какие-то сложности, как ни крути. Это то, что вам придется все-таки решать. Пятерка жезлов и восьмерка мечей. Решать, что-то решать, да, то, что трудно идет или вообще не идет. С чем связано? Можете нам показать? Возможно, с детьми, здесь детская карта. Возможно, с самореализацией. Возможно, вы будете думать, где себя применить. Где? Возможно, там, где вы хотите себя применить или захотите, есть конкуренция. То есть, возможно, вам будет казаться, что вам там уже и ловить-то нечего. Так. Угу. Возможно, будете бояться обмануться в этом вопросе. Из-за этого будете размышлять и бездействовать, что вот эта карта размышлений, правда, вынужденных, что вот эта карта размышлений. Так, и все это может приправлено быть семейными вопросами, но все-таки позитивного направления, как ни крути. Я так понимаю, задумка хорошая, позитивная, но заставит побороться. Так. Ну, а результат? Давайте-ка достанем результат. Какой будет?
Результат размышлений-то. Ой. Так, Паж Пентаклей, ну, опять же, здесь и детская карта, да, и все-таки результат будет для вас положительным. Вы начнете потихоньку, потихоньку, шаг за шагом осваивать то, о чем вы думали. То есть получится у вас начать, я бы сказала. Здесь начало, да, очень хорошие возможности. То есть вот это вот то, что гремит, оно тоже для вас как бы позитивное, как ни крути. На пороге стоит. Это такое будущее, которое уже, прямо скажем, не за горами. Ну, примерно, скажем так, месяц-два, наверное, может быть, месяц даже, да, где-то вот такое будущее прямо обозримое. Что здесь? Суд. Карта суда – это карта любых каких-то государственных дел. Также, возможно, и в прямом смысле судебных дел. Для кого что предстоит. Это здесь все что угодно. Алименты, разводы, свадьбы. Ну, свадьбы через суд, конечно, нет. Так, что еще? Любые судебные вопросы, либо государственные вопросы. Так, хорошо. Если вы об этом знаете, хорошо, да? А если вы не знаете, давайте тогда спросим так. Это для вас обернется хорошо? Вообще, как это для вас обернется? Усилий потребует, нервов, усилий, выдержки, терпения. Придется очень хорошо попотеть. Здесь очень активные карты. Маг, туз жезлов и аркан сила. То есть прямо сконцентрироваться и прилагать усилия заставит вас. А результат-то? Результат-то какой? Ну, результат тоже хороший. Смотрите. Карты, пускай здесь и не старшие арканы, но тем не менее результат вам позволит думать о будущем. Позволит думать о будущем. Возможно, что-то выбирать. Вот тема выбора заставит вас попереживать. Страх обмануться. Также может быть связано с мужчиной, либо с должностью, с повышением по службе. Переживания будут. Но все-таки мы посмотрели, позитивные перемены это вам дает и возможности на перспективу. Подведете какой-то важный, закончится важный какой-то этап, связанный с этими делами, и вы выходите, прямо скажем, победителем, несмотря ни на какие ваши переживания. Так, дальше. Так, стучит, гремит, на пороге стоит. Чем дверь откроется, это вот-вот произойдет. Свадьба. Вот дела. Но здесь, знаете как? Ваша свадьба, свадьба друзей, близких, детей, либо вообще какое-то торжество, помолвка здесь может быть. А может быть и предложение, знаете ли, тоже получить можно. Или приглашение на свадьбу. Так, вы то ли не захотите туда пойти, либо будете раздумывать над тем, чтобы отказаться, но все равно пойдете. Все равно пойдете, здесь праздник показывают. Все равно пойдете. Не удастся вам открутиться, отвертеться. Возможно, это связано событие с тем, чтобы на него надо ехать куда-то, то есть где-то на расстоянии. Как-то вы не очень охотно собираетесь туда, но придется. Это какое-то событие достаточно, скажем так, значимое для вас. Придется вам его посетить. Ну и чем сердце успокоится? Что у нас тут? Гостиная. Так, здесь давайте раскрывать.
Карта очень позитивная. Это мир, спокойствие, уют, гармония. Знаете, какое-то тихое семейное счастье, семейная гавань. Время отдохнуть, время набраться сил, время почувствовать себя, скажем так, в уюте, в комфорте, в безопасности. Это уже то, чем успокоится ваше сердце. Я считаю расклад как нельзя более позитивный. Несмотря на то, что вы не хотите ехать на какое-то событие, это не обязательно свадьба, это любое торжество. Вот любое торжество, на которое вам придется ехать, а вы ой как не хотите, но ой как придется. А, кстати, как пройдет это торжество? Давайте посмотрим сразу, на всякий случай, как оно пройдет для вас. Ну, я бы даже сказала с пользой в плане каких-то будущих налаживаний контактов, новых связей, новых знакомств. Так что едьте и не раздумывайте.